Это вход в защитное сооружение. А каким маем будет вход? Побелен, покрашен. Не должно быть вот этих а подтоплений и всех остальных. Вещей. А светиайка находится на сходах. Естественно, проходы чистые не должно быть. Вот это все. Ничего здесь лишнего находиться не, не должно. Быть. Двигатель, приводящий... Э движение лопасти подачи воздуха. Но, ну, естественно, видим, что не обслуженные и ничем. Рабочий. Раб рабочий он, нерабочий, непонятно. Не видим ни фильтров, которые поглотители должны очищать, подавая на воздух. Ни приборов подачи. Разукомплектованы в принципе. Электрооборудование видите в каком состоянии? Вот эти вот герметичные клапаны. клапана должны быть закрыты. В накрите положенні і опландівано, ані, звісно, ржавує. Один раз в рік всі захисні споруди, які знаходяться на території міста, ну, взагалі території країни, повинні бути оглянуті. Дана захисна споруда оцінюється як не готова. Дана захисна споруда знаходиться на балансі пад Чернігівський ремонтно-механічний завод Жовтневим Мо і визначена для укриття найбільшої працю... працюючої зміни даного підприємства на даний момент, час січням та початком лютого перевірено 12 захисних споруд. Як захисні споруди? 3 класса, вони згідно цього наказу 653 вызначены никак не предать. Первое. То что я показал, паспорт защитного сооружения. Он должен быть переоформ... это старого образца, паспорт. Собственник должен его переоформить согласно. 653 приказа установленной формы. Второе. Значит, здесь отсутствует полностью комплект документов, которые предусмотрены для данного объекта, цивильная захисты. На чем я останавливался? Это первый вопрос. План размещения, план обслуживания, инструкции по эксплуатации, Поскольку этой документации нет, я не вижу, что здесь какие-то работы проводятся. Все это отражено в акте полностью. Начинаем вот со входа, защитно-герметичные двери. Они, как я уже сказал, находились в закрытом положении. Уплотнительная резинка уже потресканная, она не обеспечит герметизации данного объекта. В некоторых местах они закрашены. Фильтровентиляционное оборудование, фильтра вообще отсутствует. Значит, канализационная система, она должна быть в мирное время опечатана. То, что мы увидели сорванные двери и побитые умывальники и унитазы, это недопустимо, ну, есть требования к оборудованию стен, и пола. То, что мы видим здесь, легко воспламеняющиеся вещества ленолевого, этого тоже нельзя. Вот это в двух словах те основные недостатки, которые не позволяют определить его хотя бы как ограниченно готового к приему людей. В данный момент здесь, по идее, вообще нельзя наконец Потому что вот это все, вот эти перегородки, они не позволят, не обеспечат безопасность находящихся здесь людей. На основании акта выписано, будет составлен план усунания недолеки, и по плану конкретно будет идти. Вот, например, вот это мы в силах сделать, значит, это мы сделаем, потому что это требует, например, каких-то минимальных затрат. Если это будет стоить 50 пункт, план усунения недолеков, требуется финансование. Знаете, план усунения недолеков, просто так. А под план надо какое-то финансование забеспечить. Вот если вот этот пункт, выполнения его стоит 50 тысяч гривен, значит, если будет изыскано 50 тысяч гривен, оно будет выполнено. Если не будет, значит, будет витерминовано. Какие затраты нужны для того, чтобы вот это все отсюда убрать, оборудовать его, побелить? Сколько у нас стоит килограмм сейчас известки? Или того как же то, что... то есть при желании руководства предприятия это все можно сделать, и оно будет его возможно будет использовать для укрытия от оружия, от оружия обыч, обыкновенного поражения. По убира в первую очередь уборку. В первую очередь уборку провести. Провести уборку. А остальное уже по плану.